Всем доброго вечера, друзья. Сегодня хочу вас познакомить с средством от кашля от компании Батель. Он стопроцентно натуральный, безопасный, очень вкусный. У него он комплексный получается, и он воздействует на все виды кашлей. Справиться с кашлем любой этиологии он может. Обволакивать слизистые оболочки полости рта, гортани, горла. У него очень приятный вкус. И получается, что он защищает от раздражения слизистую нашу, тем самым противокашлевый эффект получается. Он эффективен в целях профилактики гриппа и простуды. Если иммунитет снижен, то тоже можно в профилактических целях принимать этот сироп от кашля. Так поближе поставлю, чтобы вы видели. В составе солодка, чебрец, шиповник, мать-мачеха и подорожник. Сироп такой достаточно вкусный. Почему я его не открываю? Потому что еще новенький, пока у меня открытых нет, мы уже допили. Хочу сказать на собственном опыте, что очень хорошо справляется с любым кашлем. Даю и деткам, и сами пьем. Поэтому очень рекомендую. Здесь нет никаких химических веществ, которые могут вызвать тахикардию. Обычно противокашлевые сиропы, они вызывают очень, быстро справляются с кашлем, но они вызывают у деток в основном тахикардию. Поэтому я такие средства крайне не рекомендую давать деткам и пить самим. Предпочитаю вот такие натуральные сиропы. Курс приема у него тоже такой, скажем, без срока, то есть можно его пить до устранения кашля. То есть пока кашляете, пьете, у него нет противопоказаний в принципе. То есть как с осторожностью можно принимать кормящим и беременным, потому что там в составе травки. Вот. Он очень хорошо разжижает мокроту, антисептическое действие оказывает, выводит эту мокроту, подавляет патогенную флору. И тем самым то, что он подавляет патогенную флору, является профилактикой распространения инфекции, вот этой бактериальной или вирусной, из верхних дыхательных путей в нижние дыхательные пути. И, в принципе, хочу сказать, что 100% он очень хорошо справляется со своей задачей. Что еще замечательного в этом сиропе? Он очень удобный получается. Не надо заваривать травки, да, варить отвары, даже в пакетиках это не очень удобно. А это получается готовое. Его нужно после вскрытия хранить в холодильнике. Почему? Потому что у него 100% натуральный состав без химии. И здесь объем 100 мл. Сделано это на Алтае от компании Батель. Цена 285 рублей. Поэтому приобретайте в свою аптечку обязательно, чтобы он у вас первых дней, когда даже чувствуете какие-то дискомфорт в области горла, да, гортани, если какую-то сухость ощущаете, то выпив